Приезжаю как бы на суд. Вот. Зачитываем все. Запрашивает обвинитель 9 лет особого режима. Все, идите домой. То есть у меня вообще в голове творилось черт знает что. То есть запросить 9 лет особого режима и отпустить домой на завтра на суд, на приговор до 9:30. То есть я понимал так, что они типа дали возможность, что, мол, вот тебе возможность, беги. Я только так это воспринял. Ну а как? То есть они думали, что я побегу, соответственно, вот я побежал, значит, я боялся, значит, я как бы чем-то показал свою вину, там все. Ну а что мне, я подумал, как бы, ну обвинитель обвинителем, ну думаю, суд, это же суд, он же должен во всех нюансах разобраться. То есть я пришел завтра, вот, захожу, думаю, выслушали последнее слово, все, удаляется там у нас. Приходит и говорит, 8 лет особого режима, у меня что-то там поплохело. То есть я не мог соображать, у меня голова не соображала, что могут так, то есть дать человеку за то, что там у него в кармане были муляжи какие-то, просто 8 лет особого режима, это людям за убийство дают по 7 лет. Это 8 лет, это практически, если такое пошло, значит, соответственно, это была с ними проведена беседа, что мне столько дали, потому что судья вообще даже не разбирался. Она, как там написано, суд дал оценку вещественным доказательствам, которых вообще в деле не существовало еще с начала лета, их уже отдали моим, то есть чему? Сняли 6 лет. Оставили 2 года, заменили режим с особого на строгий. Вот. Ну и в дальнейшем, получается, ко мне подходило, согласно улучшению положения, статья 9, часть 2, обратная сила закона. Мне применили амнистию 19-20 года, и я оказался вот полностью на свободе.